Доброго дня! Сегодня шоурум у Юлечки. Покупаем обалденные вещи. Сегодня у нас лакшери сегмент. Все дуже очень красиво. Надо приветствовать вас на моем канале. Сегодня будет у нас очень много вещей. Я заказываю Инстаграм, Фейсбук. Можете написать в ТикТок. Все ссылочки на мои соцсети будут в описании этого видео. Цены минимальные. Отправляю сразу Ведем с вами также в переписке разговоры, если хотите замеры, дополнительные фотографии. Обалденный костюм. Зара у нас праздники начинаются. Выпускные, веселя и все остальное. Нежно-голубой цвет. Размер S. Состоит из брюк и пиджака. Баска. О, вспомнила, что не все потеряно. Да, пиджачок у нас баска на одной пуговичке. Это качественная вещь. Ткань такая э, нелегкая, довольно увесистая, очень приятная к телу. Покупался в магазине, но кому-то важно. Цена 1200 гривен. Также повторюсь, на все вещи, которые я буду показывать, Та же самая обувь. Если вам что-то понравилось, то можете писать. Мы можем с вами даже сторговаться. Я иду на уступки. Брюки длинные, на девочку такую повыше, чем я. У меня рост метр шестьдесят. Здесь, ну, на метр семьдесят наверное. Штаны у нас высокая посадка. Есть лямочки для ремешка, два кармана, все четенько, все с веточком. это уже гарный небесный колер. Итак, размер груди до 95, талия до 70. И также самые штаны. Задница у нас будет до 90, 3 до 95 максимум. Стопное платье называется «Ху его знает», потому что я два раза запуталась, не поняла, как его одевать. Начнем. Это платье-рубашка. Спереди у нас защипывается наш нас на на Сто 100% хлоп. Что думаете? Ну, что платье-рубашка, то есть не ху я. Спереди короткая, сзади удлиненная. Смотри сюда. Тут есть еще замок который ты можешь открыть до самого верха. Видишь, какие армии трусы затяжки? Раз, сделали распорку, не захотели распорку. Я это еще, блядь, не все. Сотри назад. Держится на вот этой штуке. Я думала, что это как в попа, Это вот тут Я и наперить на кадык натянула. Блядь, запуталась в том платье капитально. Короче, это у нас на спину, я уже поняла. Но это еще не все. Здесь, вон, Видите? что такая буруля накручена. Айнер тупо просто бомба-ракета. Ну вот по поводу вот такой распорки, это, конечно, классная идейка. Вот такая платье рубашка за 400 гривен. Размер SM будет ваша. Для некоторых эта моделька не актуальна, для некоторых актуальна. Поэтому не осуждаем чужие вкусы. Сапожки натуральная замша. Это Vito Rossi чтобы все понимали, что это качественно. Цена 400 гривен, будут ваши. Итак, платье, хуй его знает, 400, сапожки, почему бы и нет, 400. Наступное платье тоже яскравого малинового кольора, тканина цупка. Такая же, как пиджак вместе с брюками, то есть она такая увесистая. Может вам показаться, что оно абсолютно простое, но у нас здесь есть два кармана, на спинке. Вот такое дизайнерское решение. Видишь, перепоночка. И оно вот так, как будто открывается сзади пиджак. Я еще думала, какой стороной его одевать, но эти карманы спереди, значит спереди. Размер по бирочке S подойдет на темочку. Цена 500 гривен. Лодочки, в которых я вот тут выпетляю. Цена лодочек тоже будет 500 гривен. Теперь внимание на шпильку. Видите, какая-то нюсенькая. Очень высокая. Здесь где-то сантиметров 10-11, потому что подъем довольно высокий. Размер 39-40. Написано 39, но это где-то на 25 сантиметров, на 25 с половиной подойдет. Такая типа шкира. Шкира змеи, скажем так. Шпилька тоже классная. Даже высокая, кто с девочек любит шпильку, знаете, такую луевитоновскую, а не базарную, то это самое для вас. Желтое, желтое, шикарное платье. Размер SM. Длина, как можете заметить. Здесь ткань как рубчик, такая чуть стрейчевая, очень хорошо утягивает. Платье красивое. Видите, подкладочка коротенькая, ножки все. И очень классная, качественная вышивка. Вот этот вот ажур, епюр застегивается сзади на молнию. Еще раз повторюсь, размер SM с утяжкой. То есть оно хорошо утягивает. Ваши будут за 500 гривен. Также можете на мне заметить на натуральная кожа, маленькая сантиметровая танкетка, высокая шпилька на трех клепочках Опять же повторюсь, натуральная кожа, это фирма Vito Rossi. Можете погуляти, это одна из дорогих фірм. Басоножки тоже будуть ваши за 500 гривен. Эти вытягивающие, корректирующие фигуру, дуже приємна, така натуральна тканина. На ззаді ось така, бачите, спинка просто плаття футлярчиком. Плаття ваше буде за 300 гривень, розмір SM M і також вот такі щеноросі басоножки. Здесь у нас уже танкетка будет 3 см і високий, устойчивий, товстий каблук коричневого настоящего замша. Спереди усыпана камушками. Ваши будут за 400 гривен. Итак, босоножки 400, платьечко 300. Опять же повторюсь все позиции мы с вами можем торговать в их сообщениях. Поэтому мы переодеваемся. Приятная, тоже приятная тканюшка. Опять же, это не секонд-хенд не масс -маркет. Это платье куплялось по магазинам скажем так. Сзади у нас идет змеечка. Размер очень красивый, до коленки. Размер «С» І желательно, щоб грудь була маленька, да? одиничка, двойка, моя тройка. Видно, що по чашечкам в мене грудь більше, ніж чашечка. Тобто сама візуальна чашечка в нас маленька. Тобто, якщо ви така мініатюрна струнка дівчинка з першим другим розміром груді в розмірі, С, це саме то ціна 300 гривень. Шикарні, шикарніші лодочки, чорна замша натуральне. Зараз розуміється юльок. Значит, платье отдаю вам за 300 гривен. Туфли у нас будут 500 гривен. Размер 39, размер предыдущих босоножек 40. То есть 25,5 см это босоножки коричневые, замшевые. Здесь у нас пишется размер 39. Хочу объяснить, чем отличается шпилька из магазина ведь шпильки из масс-маркета. Да? То есть, типа, вот чем отличается. Видите, какая она тонюсенькая. И стандартные шпильки во всех магазинах. То есть, если хотите прям такие лабутены, скажем так, то за 500 гривен будет ваша. Ну, а сейчас чуть-чуть блядства и разврата. Как же без того. Если зранку отправили детей до школы, отпраздновали, то вечером батькам треба пить на какие-то мероприятия, скажем так. Вашему вниманию платье размер S, небольшая M, фирма Mango. Здесь у нас идет вот такой запах, все в черной пайетке, вшитые подплечники, видите? У нас подплечниками такими. что захочете, можете их отшить. И на спинке у нас змейка до самого верху, но я закрыть ее не могу. Мне нужен помощник, чтобы одевал меня в платье. Не потому, что она на меня маленькая, а потому, что у меня просто рука туда не достает. Итак, платье манго размер в поеточках у нас будет 500 гривен. И Д Де -и. Вот такие шикарные ботфорды. Повторюсь, у меня метр шестьдесят роста, и они мне дотягиваются до сподней, того, к сожалению, не могу их позволить себе одеть, они слишком длинные для меня. Но если вы длинноногая девушка, хотя бы метр семьдесят, то они будут вам в самый раз. Это люксовая кофе. Если можете посмотреть в интернете, погуглить, с вот такой шпилькой, вот такой высоты, вот такого качества, но меньше, чем за три с половиной тысячи гривен, вы их не найдете. Я вам их видам за тысячу гривен. Опять же, торг приемлем. Итак, платье манго у нас будет 500 гривен. И баткорды кассадеи серого цвета за тысячу гривен. А мы переодеваемся фирма Love Republic, у нас идет длина до колена, здесь у нас подкладка и вся в таком шикарном-шикарном гипюре. Спинка голенькая, видите, застегивается она буквально до лордозу-кифозу, здесь у нас идет одна пуговичка, вот, бахромишка такая, голая спинка. Если у вас вставленная силиконовая грудь, это вещь именно для вас. Дуже приемно, дуже якісно. Ну, классное платье. Значит, платье будет ваше за 500 гривен. Кстати, Касадеи, Батфорды, размер 39. И, к вашему вниманию, лодочка. Лаковая. Бежевая с железной шпилькой Касадеи. Сейчас я вам покажу так она выглядит. Шикарная красная подошва. Размер у нас здесь написано 40. И черная тонюсенькая шикарная шпилька. 500 гривен за туфли. Фирма Vito Rossi. 500 гривен за платье. А мы переступное платье у нас здесь. Вот такая кружащаяся юбочка. Сзади на замочке серебряная фурнитура хорошая и ажур. Платі 400 гривень, розмір есочка до, до талії 70 і на грудь до второго розміру. Тобто, якщо грудь у вас трошки більше, то буде плотненько. Бо в мене третя, то, розмір груди, то таке тіснувате. Так, платі 400 гривень і шикарні шкіряні сапочки на маленькому, небольшому квадратному сточому. каблучки размер 39, даже 39,5. с половиной, я бы сказала. Вот такие они до коленка, натуральная кожа. Сапожки за 800 гривен будут ваши. Покупались, опять же, повторюсь, в магазине, намного дороже, в хорошем состоянии. Поэтому welcome. Также есть вот такие босоножки, все в стразах Сваровски. На шпильке. Размер 39,40. Даже, ну, в общем, 25. Половиной. Моделька такая на любителя, скажем так, за 300 гривен могут быть ваши. Танные кроссовки Пума 40 размера, вот такого кислотного желтого с салатовым цветом. Отслеживаются все оригинально, одевались пару раз. Мне подошел размер. Размер 40. -ый. Цена 1000 гривен. Опять же скажу, что торк уместен. А мы переодеваемся. У нас крупные на платья, такие красивые. В принципе, сегодня все реально платья очень классные. Это фирма Love Republic. Здесь ткань. Рубчик с утяжкой. Размер за коленка. Я называю такое платье футляр со вставками сетки. Размер SM, не больше. Цена 500 гривен. Очень приятная тканюшка. На лето, на осень, на зиму. Самое то. Наступне Уже коротенькие. Такого самого, в принципе, фасону. Это фирма Бершка. Размер Асочка. Только здесь у нас уже идет горошек. Цена 400 гривен. Думаю, что за синяки перед глазами? Это моя лампа выключилась? Ёб больше мой. Э, купила той удлинитель с Авроры. Короче, поработала, блин, две минуты и сломалась. так следующее. Тигровое платье, это ткань микродайвинг, кто знает, она такая синтетика стопроцентная, но хорошо держит форму, его не надо утюжить. Цена 200 гривен, а мы впереди. Очень необычная джинсовая платьечка. цена 500 гривен, размер SM. Там очка тоже влезет, вот такие у нас рукавчики, видите, широкие, сзади у нас застегивается, и оно вот такое вот коротюсенькое. Цена 500 гривень. Атлас малінове. Длина у нас очень така. Косточки косточка. По бірочці розмір М. Ціна 500 гривень. Ще у нас є на бірочка. На літо буде сексі фей, розова помада. Кинулися на прогулочку таку, знаєте, по набережне, легенько, воно так вам буде ляшку щекотати. Чоловік погладив гладіньке. понравилось. А мы переодеваемся. Считанные вещи, да? Я раздула, эти как короткая стала. Есть вот такие сапожки натуральная замша. Пулиритан. <laughs> Подвожу на старе, наверное, послед, последний из магикан. Размер сороковый, натуральный мех. Цена 500 гривен. Присмотритесь, кому нужно. Это демисезоночка. И дизель размер сороковый, натуральная кожа. Такой у нас носик. Все, они в классном состоянии. Единственное, я их натирала как бы от пылюки. Но требует их хорошо щеточкой натереть. Без погрешностей, без дырок. Все отлично. Есть у меня, я вам вставляю видосики, где я сбоку снимаю. То есть, что они в хорошем состоянии. Цена 800 гривен за вот такие дизель. Натуральная кожа, размер 40. Взяла вам рубашку. ближе, показать. Вот такая у нас стегана. Ну что, теперь... Узрите меня в настоящем Версаче на секундочку. Так, платье у нас. Но ну, черное, да, такое идет с утяжечкой. Вот эта корсетная шнуровка идет ровно до двух сосков. И здесь она зашита. То есть дальше она даже не шнуруется, потому что здесь идут вот такие кисточки. То есть, типа, ну, дальше ты ее никак не зашнуруешь. То, то есть, ты у Версаче так придумал, да? До у нас шнуровка. Здесь у нас остаются вот такие застежки. Размер С. Грудь. Ну, давайте так, 3 до 70 до 95 максимум. Цена 2000 гривен. Девочки, то платье не моє. ціну не я ставлю. В принципе, то арку но я думаю, можно будет торговаться. Ну что, кто хочет настоящие версачи? Все бирочки, все оригинально. Короче, на епка. Ну а я вас всех люблю, целую. В следующем ролике у нас будет массаж ножек. Будем худеть к весне. И, наверное, буду посвящать там какую-то часть похудению, питанию. Очень много вопросов. Мои массажи для живота. Я вас всех люблю, целую для заказа пишите мне Instagram, Facebook и TikTok. Пока!